Спустя полтора часа. Короче, просто мой номер вот мимо пролетает. Ситуация такая. Почти три часа назад взял билетик. Люди сидят, ждут. Людей нет, я ничего не понимаю. А, всем похуй Ніхто нічого не знає. Номер 147. О, а я ж підприємець. Мені там треба документи подати, заплатити. Отак от страна волнується за підприємців. Хочеться тут жити. Він є бажання Я маю на це право. Як громадянин України? Ви зараз находитесь на робочому місці. Я не захотіла з вами. Ви мене знімаєте я. Не... Громадянин України, я а ви працівник. Снапу, я така, що... ж людина, як так, така ж сама людина, як і ви. Так, але ви така сама людина, як і я поза межами роботи. На роботі ви являєтесь працівником СНАПу. Чому ви мене не любите, скажіть? Ви не поважаєте мене як людину, не хочете зі мною розмовляти? Чи ви не хочете, щоб я вас знімав? Я вам дозвіл на зйомку не давала. А в мене є кози. Дивіться. Бах! Хап. Я. Маю право снимать вас. Стандарты нашего сна. Оперативность. сейчас ожидание 15 Я взял в 12.49. 16.34. Растянулось время. На улице уже становится прохладно. Под вечерочек. Пробежечка. Вот так нарядненько. Серега прошлую неделю пробежал КМ. А мне за это надо бацнуть 19,5. Ну что такое 19,5? Это не серьезно. Я сейчас на расслабончике на пару дней эту пробежечку разделю. Побегу. 6 а надо 19,5. Фу. Того сколько? 13,5 осталось. Пробежал слух, что машинка, машинка на площадочке что-то творится. Добегу туда, посмотрю. Скорее всего, сегодня профитик будет какой-то у Сереньки. Что-то купит. А я именно по пацанячи, потому что на автоплощадку бежит машина. Короче, до площадки от моего дома 4-5 километров. Но, но я увидел маг. А поскольку я машина, забегу на Макдрайв. Короче, решил так по-скромненькому дабл чизбургер, потому что я машина. И сейчас, короче, он туда, он туда. Побегу. Опа. О, дякую вам. Провизия. Побежали дальше. А я уже вижу, как я на пробежечке к Одессе. Во время пробежки что-то тачу. Добежал. Бамс. Сюда стать с половиной км. Всего. Всего. Скажи привет. За всем продаж? Нет. А ну, а ну. В общем по Короче, вообще Porsche, Porsche? Это моя мечта, тачка. Я на ней когда-то катался, уже побыл. Вот. Не хочется, конечно, отдавать все бабки мира на его ремонт. Но в будущем если когда-то обязательно куплю. По номеру улыбается, смотри, улыбается. А, прошла мулечка с шо? Ищется, ищется машина, но тяжело найти. Нам Жека О. отдає за 3 копеечки. Жека. О, за дуже гар. Что ти нам отдаешь? Ой-ой-ой. Так... Вообще проблема основная в чем? Сейчас на рынке тачек вообще мало. Серега мониторит. Нет. Тачки есть, но ну, люди якісь неадекватні стали. Да? Ну отвечаю, да. Цены це не космос, а якщо не космос, то тачки просто немає. Ми знаємо, що ми її нікуди просто не дінемо, нікому не продамо. Тому що просто мусор. Коротше, з автомобілями проблема зараз. У Сергія, но не у мене. Але Євген нам хоче продати. У тебе буде проблема з ногами. Брат. Поршні. Але Євген нам хоче продати що? Ляльку Волгу. Она была куплена давно, стояла, я не знаю, Жека ее продал, не продал. Скорее всего, Серега нашел под клиента машину. Если на этой тачке Серега сможет хотя бы каких-то 100 баксов заработать, будет хорошо. Сколько? 100 баксов, брат. Мы ее купаем уже, договорились. Ноль, Женя, перевез с левого берега. Упик ногу, что... печка печет. И мы ее берем за три. За три копійки, Євген! За, 3 копійки. 3 копійки. за три зелених бумажки, не буду казати. За три сотні. О, Ми її беремо за три сотні. І будемо грузити. Вона на ходу, ми з вами обов'язково Ми Починали бізнес з п'ятьори баксів, а закінчили 300 доларів. Нам без різниці на чому заробляти. І я знаю, що ми на ній 100% заробимо. за Коротше, я так зрозумів, що Серега цілиться, Хоча б плюс 200 баксів на ній. 320. 320 баксов Жека, Говорит, максимум, что мы сможем заработать Серега, какие планы На эту тачку? Плюс сколько? Брат, ну Я разраховываю минимум Плюс 400 вот Ну в натуре Плюс 400, говорит Купил за 300, хочет за 700 На серый, пожалуйста ну, по... Какое, посмотрите Хотя, хотя, у нас... У нас 2000 -го года. Короче, Какой расклад? У нас в наличии Волга Чикс 3110 2000 -го года и... Бам! 2000 рік. <laughs> Брат, она переключается, она в нормальном состоянии. Я отвечаю, цены не бричка, Це просто подаруночок, 800 баксів. Вона ще й переоформляється. Брат! Оу. Вона проходить експерта, переоформляється. В неї нічого не фарбовано, в неї просто все пошпакльовано. А далі, Разумно. відеогляд. Чекайте. А Ану. Какой об'єм? Брат, 24. Бензин без газу. Дем? Прибежал, отснял и отсюда пять с половиной обратно домой того 11 плюс 6 17 и до 19 и 5 осталось совсем крапулечка 55 плюс 6, 16, 5 осталось 3 км. А 3 км это ровным счетом ничего. Вообще. Так что посмотрим, за какую сумму Сережа продадит Кацап Мобиль Волгу. Интересно Вот как пойти на пробежку, когда, бля, тут такой движ. поединок за титул чемпиона Украины. Бандит продал автомобиль. Волгу. Да, брат. Так, а кому? А я продал, знаешь, кому? Продал куму. Кум забрал на село. И, короче, и мы шли на нем заработали нормальную бабу. А то вот эта барыжная тема зарабатывать на кумов'ях. Брат, ну я ж йому сказав сразу, що це буде для Владика. Він каже, мені не жалко, хай Владик побігає. Ти лучше спитай. Це для Владика може. Як він не доїхав? Ану взагалі, ідеально на ній. Всю дорогу вона їхала соточку. Просто а потім в мене 8 утра пропущено, каже, волга не заводиться. 140 кілометрів вона приїхала як часики, а потім щось пошло не так. А що пішло не так? Ну, першим ділом я позвонив Євгенію, як спеціалісту в машинах, кажу, Женя, брат, що сталося з тачкою, що може бути. Женя спеціаліст каже, бензин закінчився. <laughs> кажу, брат, 50 літрів нереально кажу, закінчитись. Ну, вже як, однобрази, як, якщо щось з тачкою не так, ви можете да. набрати Євгена. Євген, Євген вам одразу скаже поміняти термостат. Любі, не боляйте ситуації, міняйте на машині термостат. Все нормально, приїхав зітк мене дотягнув на трусу, звісно. Тягнув він мене дуже крепко. Проволга доїп... за 500. Там да ідеально, От, ідеально. Ти по машина, вона на ходу, все повністю. ми її зробили за 2 години вдома, все, вона на, на подлом, подрум-бодрум. Проблема проблем. була в кіарбю, ратор. І... Почистили, все. Красотку. Плюс 200 долларов, пацаны, я добавляю 1 километр, 25 закрыто. Брат, ты уже пробежал? Не, я сегодня пробежал. А Ну, считай, что закрыто. И следующая неделя... следующая тачка завтра, ну, точнее, чтобы вообще побачить, это через 10 дней, десь, новая тачка, и Владик побежит там трошечку уже больше, чем... У-у-у! Все, Брат, все. Брат, там подумай, там мышь, Владик. А ну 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 там завелась ночь на да? Да, да брат. брат! Опа, ляпс! Колбасу точишь. Приезжает она на площадку. Пацаны, тут есть что выбрать. Тут реально под любой вкус. От бюджета до элитных тачечек, допустим. Вон такая вот башечка. Так что, ты пока подпишись, а я пробегусь. Волгочку купили, продали. Серега 200 долларов заработал значит мне плюс 1 километр я уже пробежал сейчас дальше чуть покачался вот уже пробежал 16 5 это мне надо 17 5 18 5, 19 5 плюс км 25 25 25 километров в неделю закрывать мне осталось 4 км туда в лесок Бегу чуть, чуть побольше, Just for Fun или Или. Сейчас на гребном тренажере бац И 4 пробегу. Скорее всего так. Мамс, Неделя закрыта, выпуск закрыт. А времени Козырный выпуск сделать нема. То лень, то еще что-то. Фух. Еще YouTube нас выбросил с алгоритмов. Неприятно, неприятно. Но кино, вино и домино цинкуйте козырный выпуск. Он будет буквально с недели на неделю. Очень крутой, очень. The end.